Вище права може бути лише милость, а вище справедливості – лише прощення. А вище закону може бути тільки любов. Спасибо всім моїм поклонникам з України за любов, яка веде мене і допомагає мені вже майже 40 років творчої життя. Я восхищаюсь істинною народною любов'ю, які чудеса вона творить, і в очередной раз удивлен. Благодарю вас. Благодарю. Теперь в каждом доме Украины могут по праву звучать мои песни, по телевидению могут транслировать мои шоу. И, конечно же, очень жду живых концертов и встреч с каждым из вас. Но этот призыв, поддержка и любовь народа, луч надежды, первая соломинка, что возможны изменения, что нас слышат.